Значит, когда вы попадете на эту страничку, то есть когда вы попадете на видео, вы будете смотреть это видео, которое я сейчас говорю, здесь будет внизу шаблончик странички, и здесь будет внизу ссылочка на наш клуб. Пожалуйста, сразу же зашли в клуб, добавили его в закладочки и постоянно его посещаем, делаем то, что в клубе сказано, дуплицируем, усваиваем те знания, которые там, и поверьте, если вы даже не умели до этого работать, приглашать, как называют это слово сейчас, приглашать, я его называю элементарный технический процесс, посещайте наш клуб, и он вам поможет. Итак, вы нажали под видео кнопочку на шаблон странички, вы попали на такую страничку, вы поднимаете мышку вверх, видите вверху черная стрелочка «Скачать». Нажимаете эту черную стрелочку. Пошла загрузка. В разных браузерах она будет по-разному. У меня слева внизу в Chrome. Нажимаем стрелочку, или как у кого по-другому. Я нажимаю «Показать в папке». И заходим, открываем этот документ. Это wordовский документ. То есть для создания такой же странички вам всего лишь нужно иметь почтовый ящик на Google и программку Word у себя на компьютере. Двойным щелчком открываем этот документ. Он открывается у вас в Word. Ни в коем случае ничего не трогаем, ничего не меняем, даже если у вас что-то стоит неровно. Начинаем опускаться вниз. Я хочу заметить, что если вы работаете со своим YouTube каналом, то вот эти все видеоролики, которые вставлены в картинку, вы загрузите к себе на канал, потом возьмете ссылочку, зайдете просто левой кнопочкой мышки, выделите эту картинку, один щелчок, нажмете правую кнопочку ссылки, правую кнопочку мышки и изменить гиперссылку. Вот здесь внизу вы вставляете ссылку на тот же ролик, только со своего YouTube канала. Но если вы не умеете работать с YouTube и так далее, заметьте, что здесь вшиты видеоролики на наш командный канал. В свою очередь на нашем командном канале нет ни одной ссылки, ни партнерской, ни скайпа, ничьих имен и так далее, куда человек мог бы обратиться помимо вас. То есть, если вы не умеете работать с YouTube, не переживайте, просто делайте то, что я сейчас скажу. Значит, мы опускаемся ниже и видим здесь кнопочку. Видим здесь кнопочку. Мы берем свою реферальную ссылочку. Для примера я сделаю любую ссылочку. Например, пусть это будет ссылочка на Google, дабы не светить здесь свою реферальную ссылку. Опять же, чтобы ничьих партнеров ни у кого не забирать, потому что эта инструкция изначально общего характера. И когда вы взяли свою реферальную ссылочку, открыли этот документик в Word, делаете левый щелчок на картинке «Стать партнером», правый щелчок «Гиперссылка» и вставляете свою ссылку реферальную сюда. Я здесь для проверки вставляю обычную гугловскую. Нажимаете ОК. Потом вот здесь вы делаете, пишите Марина, например, и свой скайп. Если это сдвинулось по ширине, выравнивайте. Пожалуйста, не трогайте больше ничего, кроме того, чтобы там немножко текст поправить. Не передвигайте картинки, не перетаскивайте. Если у вас случайно получилось перетащить картинку, закройте этот документ, при этом не сохраняйте изменения, потом откройте еще раз и сделайте уже так, как нужно. Итак, вы вставили ссылку в первую кнопку, опускаетесь вниз, здесь дальше идут видеоролики. Во все видеоролики вшита ссылка на общее видео, которое не ведет ни к кому, под которым написано «Обратиться к тому, кто пригласил». Вы, когда видите красненькие подчеркнутые буквы, не обращайте внимания, опускаетесь в самый низ. И здесь
видите еще одну кнопочку. Делайте то же самое. Левый щелчок выделить, правый щелчок гиперссылка, вставить, ОК, поменять здесь имя, поменять здесь, указать свой скайп, немножко вернуть. Вуаля, у вас уже готовый шаблон странички. Что мы делаем дальше? Если еще не подписались на наш канал, нажимаем эту кнопочку, подписываемся на канал. А здесь нажимаем на кнопочку на наш клуб, переходим на наш клуб и добавляем его в закладки, после чего обязательно изучаем все, что на нем есть. После того, как вы вставили сюда свою гиперссылочку в одну и во вторую кнопочку, нажимаем просто кнопку «Закрыть». При закрытии документ спрашивает «Сохранить изменения». Вы говорите ему «Да». Итак, сказали ему «Да». Все, у вас есть готовый документ Word с вашими ссылочками. Осталось лишь его сделать уже рекламным образцом. Вы заходите к себе на почту. Зашли на почту Google. Нажимаете вверху вот такие вот значки. Нажимаете диск. Попадаете на свой Google диск. Итак, вы попали на свой диск. У вас может быть еще новый интерфейс уже, да, и у вас может не быть вот здесь вот вверху в левом углу вот этих красных кнопочек. Значит, вам нужно найти где-то кнопочку «Загрузить». Она может быть примерно в новом интерфейсе вот здесь, вот, где вот надпись «Мой диск». Там может быть стрелочка, нажимаете на стрелочку, там будет «Загрузить». Если у вас такой интерфейс, вы просто нажимаете красную кнопочку «Загрузить», выбираете файлы, ищите у себя на компьютере тот документ, который вы только что редактировали. И нажимаете его «Открыть», то есть «Загрузить». Пошла загрузка. Пошла загрузка. Загрузился у вас файл. Что вы делаете сразу после того, как он загрузился? Нажимаем на нем правой кнопочкой мышки. Идем в совместный доступ. Здесь еще раз совместный доступ. Открывается окошко. Нажимаете «Включить доступ по ссылке». Доступ по ссылке включен. Копируем сразу же внизу ссылочку. Копировали. Нажимаем «Готово». Это и есть ссылочка на ваш рекламный документ. Оригинальная ссылочка. Когда вы ее скопировали, сходите к себе на рабочий стол, нажмите правой кнопочкой мышки на рабочем столе, сделайте «Создать», текстовый документ, блокнотовский, например. Создали и называйте его «Моя страничка». Создали, открыли его, вставили сюда свою ссылочку. Нажали «Закрыть», при закрытии «Сохранить». И теперь вы уже не потеряете свою ссылочку на свою рекламную страничку. Вы можете давать ее в таком виде, а можете сразу ее сократить. Для этого открываете у себя любую вкладочку в браузере новую, пишите на английском языке gu.gl. Кто как сокращает. Кто-то сокращает на сайте Bitly, кто-то сокращает на Google. То есть вы пишете в принципе Google, только без буквы E, но с точечкой после двух букв О. И нажимаете Enter. Вставляете сюда свою длинную ссылку и нажимаете «Сократить». Когда вашу ссылку сократило, вы здесь ее копируете. Если вам не дает копировать мышкой, нажимаем комбинацию на клавиатуре Ctrl-C. Можно сходить в тот же текстовый документ, сделать здесь пробел и написать, что это ваша короткая, и сохранить вашу короткую. Опять же нажимаете «Закрыть», «Сохранить».
Для того, чтобы проверить все на работоспособность, мы идем в любой другой браузер, в котором не выполнен вход в ваш Google, любой другой браузер, то есть моделируем ситуацию, как будто вы гость. Когда вы зашли в левый браузер, вставляете вверху ссылочку свою и нажимаете «Перейти». Для того, чтобы проверить на работоспособность все свои ссылочки по кнопке. Открывается страничка уже ваша, такого красивого образца, на которой есть вся информация о нашей замечательной корпорации. Пожалуйста, если вы еще не поняли, куда вы попали, когда вы смотрите это видео и когда вы делаете эту страничку, сразу же здесь посмотрите весь материал. Это очень интересная и очень громкая информация. Это самая громкая информация 2014. Значит так. Опускаетесь вниз, видите, что здесь Марина, ваш скайп. Видите, что появляется пальчик на кнопочке. Нажимаете на кнопочку, проверяете, открывается ли ваша реферальная ссылка. Я туда вставлял, как вы помните, ссылку на Google. У меня открылся Google. Значит, работает. Проверяете все видеоролики. Давайте посмотрим. Действительно, ролик ведет на наш YouTube канал. Внизу у нас нет никаких контактов. С нами строить бизнес легко. Здесь идет ссылочка на наш клуб. И здесь YouTube говорит, чтобы человек срочно обратился к партнеру, подающему информацию. Вы опускаетесь вниз еще и проверяете вторую кнопочку. Есть пальчик, есть спонсор Марина, скайп Марина есть. Открывается. И все, у вас готовая ваша рекламная страничка. Приглашайте сюда своих людей. Не говорите слово «приглашать», говорите слово «научиться техническим моментам». Научиться технически распространять информацию. Идите в клуб, и вы поймете, что слово «приглашать» оно неправильное. Приглашать — это обычный технический процесс. Всем спасибо. Пока-пока.